что будет делать у нас будет Не знаю. Защищать страну. Как смогу. Где нужен буду, там буду помогать. Я думаю, что ничего не будет, будет все хорошо. Вы что, вы думаете, что война будет, что ли, с Россией? Да ну, ребят, там же славяне, братья. Это все бред. А... Не знаем? Не знаем. А там кто-то говорит об этом что нам делать. Ведь нам они за себя беспокоятся, отправляют свои семьи. А мы не знаем, где бы мы сховище, куда нам текать. Нас никто не оповещает. Где так э, минировали, срывали школы. У меня внучка так басая бежала в э, мама косинка. Никто ничего нам не говорит. А что будем? Сидите в хате, наверное ну, придут. Я не хочу. Если моя страна, моя родина, и чужие хозяева нам не нужны. Воевать. Пока не знаем. Пока не nah знаем. Бежать. А подальше, как, наверное, к западному, что это такое? Мы учиться. Да, учиться и бояться. Сильно переживать буду. Очень сильно переживать буду. Потому что это недопустимо и невозможно. Вообще невозможно. И очень страшно. Страшно за народ, страшно за страну, страшно за детей. За все страшно. Не, без понятия девушка. Работает, наверное. Ничего, дома будем. Прятаться, наверное. Хотя нету этих э, бобоубежищ. Дом стоит. А все подвальные помещения, настолько не ну, зайти туда противно. Вот так. А воевать за Украину? Ничего. У меня там муж. Он защищает нашу целостность. Не знаю. Да, сто процентов не знаю, что буду делать. Извините. Ну, раз... не, не дадут, чтобы э, они напали на Украину. Нет. Очень много есть, которые защищают Украину. Америка защищает, Бразилия, сколько стран передают, что будут защищать. Так что все будет нормально.